Фотохудожник Михаил Полтавский помогает жителям Донецка увидеть свой родной город по-новому, без рекламных бигбордов, ежедневной суеты торговых точек и дорожных пробок. Это идеальный мир глазами творческого человека, который посвятил любимому городу практически всю свою жизнь. Уже более 50 лет он не расстается с фотоаппаратом и прошел все этапы развития фотоискусства, от черно-белых снимков до цифровой фотографии. На выставке «Горжусь тобой, Донецк, родной» представлено 29 работ. Создание каждой из них – это отдельная увлекательная история. За городом угнаться очень сложно, снимать его тоже нелегко. Если вы обратите внимание, что сколько у нас рекламных счетов, которые перекрывают город, которые нельзя увидеть, которые нельзя снять, как хотелось бы, скажем, автору. Но вот здесь нет ни одного снимка, чтобы в кадре были бигборды, была реклама. Вот в чем главная сложность. По словам автора, видеть и фиксировать на фото, как меняется твой город, очень интересно. Стараешься найти новые сюжеты, отмечаешь, как меняется его архитектура и привычные пейзажи. Но главное – открыть зрителям другой мир, наполненный художественными образами. Когда начинают говорить автору, что они начинают влюбляться в город, вот это гордость, это главное, чего бы я желал, как художник, что через фотографию люди познают свой город и начинают в него влюбляться. Михаил Полтавский со временем отказался от некоторых видов репортажной съемки и остановился на своих любимых жанрах. Сейчас главные герои его работ – ветераны, дети, обычные жители города. В каждой работе, если постараться, можно найти особенные черты города, которыми дончане по праву могут гордиться. Ярослав Максимчук, Александр Пугачев, Первый муниципальный.